Сергей Степин, я по жизни оптимист. Мне кажется, всегда есть место юмору. В кино вы начинали с эпизодов, а проснулись знаменитым после премьеры сериала ЧОП. Что почувствовали? Как-то это все параллельно идет? Чем занимался, тем и занимаюсь: театром, кино и детьми. Ничего такого особенного, типа встал, а у меня выросли волосы, не произошло, не почувствовал. Никогда не думали, пришла бы слава 18 лет, все сложилось бы по-другому. Не знаю, что бывает, если слава вдруг ранняя. Наверное, крышу срывает сразу. В мои же годы более спокойно ко всему относишься. Где-то это помогает, где-то мешает. В общем, звездная болезнь обошла вас стороной. Да. Сейчас понимаешь уже, какие у тебя проблемы, какие недостатки, профессиональные недочеты, где можно еще совершенствоваться. Скромнее надо быть. Звездиться особо нечего. Да и что я такого особенного сделал для того, чтобы быть звездой? А в 18, я помню, поступил в театральный, и все, ты уже талант. А основой профессии? У нас в театральном была присказка: работают над профессией Сальери, а я – Моцарт. Были такие ребята, которые не говорили прямо это, но во всем это ощущалось, типа: у меня вдохновение, у меня талант. Мы смеялись. Как семья отнеслась к вашей популярности? Замечательно. Мама очень радовалась. Ей приятно, что через нее передают привет ее сыну. У меня 2 детей. Дочке 17, ей тоже приятно, когда встречаю, прихожу в школу, а все удивляются и не верят своим глазам, что я ее папа. А младший? Пока он главный артист. Мирону 5,5. Когда что-то случается, как он поглощен проблемой, как он размышляет, как он честен и чист в отношениях. Любит так любит. Не любит, значит, не любит. Вовсю. С возрастом многое уходит, это чистота какая-то. А тут наблюдаю, не могу насмотреться. Все с любовью, что бы это ни было. Человек может обижаться на меня, на маму, плакать, а внутри светится любовью. Как это? Соединено. Казалось бы, несоединимое. Вот учусь заново у своего сына, у вас очень много театральных работ. Признайтесь, что ближе, кино или театр? Условно разделить можно вот так: мастерство приобретаешь и оттачиваешь, конечно, в театре, а используешь его в кино. Кино все-таки больше использует артиста. Тебе не дадут много репетировать, что-то попробовать, поэкспериментировать, пофантазировать. Сразу говорят: это так, а это вот так. Поехали. Снимаем. Есть разница, кто режиссер, мужчина или женщина? Конечно, есть. Хотя встречаются уникумы, которые разрушают все стереотипы и шаблоны. Сейчас я, например,
Работаю с Ниной Чусовой в ее спектакле «Слуга двух господ». Так вот, у Нины есть и мужской подход, и женский. Она очень редкостный человек, который в совершенстве владеет своей профессией. И фантазия у нее потрясающе работает. Она исключительный профессионал, вы все чаще появляетесь в роли негодяев. И шутите, что готовы сыграть положительную роль, но, увы, до красавца вам далеко. Что, без высокого роста и правильных черт положительный образ не выйдет? Ну, это шутка про красоту положительного героя. Смеется, но знаете, на самом деле положительных героев сложно играть. Отрицательные, они на виду. А положительного, поди найди. Жизнь ведь достаточно сложная. Благо в кино и театре сегодня нет такого, когда всех героев одной краской мажут. Сейчас ищут в отрицательном хорошее, в положительном плохое. Я же, играя негодяя, выступаю в роли обвинителя и адвоката. Мне не просто нужно сыграть плохого человека. Мне интересно, чтобы и я, и зритель понимали, почему он таким стал. Что случилось? Для чего он так поступает? Ведь иногда ради благих намерений люди совершают плохие поступки. У вас в фильмографии много комедий. В обычной жизни шутки воспринимаете? Обожаю. Я, знаете, по жизни оптимист. Мне кажется, всегда есть место юмору. Ну или почти всегда. Все глупости в мире делаются с очень умным лицом. Поэтому можно над собой, над ситуацией посмеяться, взглянуть со стороны. Это полезно. А когда над вами шутят, тоже нормально отношусь. Когда о серьезных вещах говорят серьезно, мне кажется, это масло масляное. Всегда шутка уместна. Через нее легче воспринимать некоторые серьезные вещи. Говорят, в жизни надо попробовать все. А есть ли что-то, чего вы никогда не станете пробовать? Здесь надо уточнять. Никогда не буду пробовать что? Никогда не полезу в шахту. Никогда не прыгну с парашютом. Я таких ограничений никогда не ставил и не ставлю. Я вот сейчас говорю, а сам фантазирую на эту тему, представляю. Наверное, нет такого. Актерская профессия, она и подразумевает то, что актер может сыграть кого угодно. Да и для самого артиста нужно попробовать все, что подкидывает тебе судьба. Нужно репертуар душевный как-то расширять. Да, наверное, никогда не буду я в шахте, но человек всегда остается человеком, вот что главное для профессии. Везде существуют человеческие отношения. Вот она, территория познания артиста. А какой костюм ты наденешь, это дело второе.
Какой вы по темпераменту? Когда у меня все подчинено театру и кино, я и быстрый, и медленный. Тем более я характерный актер. Когда был помоложе, даже играл стариков. И сейчас не сдаюсь. Например, в «Слуге двух господ» у Нины Чусовой много танцев. И танцев профессиональных и быстрых. Так вот, задействованные в спектакле «Наше поколение», а это Валера Еременко, Володя Капустин, ни в чем не уступает молодым. Вот-вот чемпионат мира по футболу. Вы болельщик? Назвать себя фанатом не могу. Но чемпионаты мира и по футболу, и по хоккею я смотрю. Когда собираются самые сильные команды, всегда интересно, как мотивируете себя на работу, когда становится лениво. Самое главное – дойти до работы. Дошел, все. Кофе, чай, какие-то разговоры. Потихонечку душа разминается. Шутки, юмор, и вперед. Интервью, съемки сериала, Сергей Степин.